свыше, судьба, нечто предначертанное, или же просто удачное стечение обстоятельств, определяемое хаосом. Вы доверяетесь авторитетам. Но почему? Потому что боитесь их? Или же их идеи, их призыв, убеждения настолько близки вам, что вы готовы следовать за ними, куда они скажут? А может, вы следуете за лидером только пока это выгодно лично вам? Но одно известно. Если вы не возьмете власть в свои руки, ее возьмет кто-то другой. Портал из карточного мира? Он открылся! Невозможно. Только если это... Создатель, зачем он здесь? Выпустить нас? Портал открыт, валим отсюда. Милые дамы, ваш кавалер уже в пути? Уже подвинься. Поверь, мне важнее. Да, не очень красиво уходить вот так, даже не попрощавшись. Если ты пришел не ради того, чтобы освободить нас, тогда ради чего? Каждый имеет право на второй шанс, и вы не исключение. Проведя месяц в раздумьях, я наконец решил, вы не можете покинуть карточный мир, но взамен я дам вам уникальную возможность начать все сначала и создать ваш собственный мир. Знакомьтесь, генератор вероятности. Устройство, меняющее реальность на субатомном уровне. В вашей реальности оно работает особенно пластично. Каждому, без исключения, я даю огромный источник энергии для реализации собственных планов. А зачем тут вертушка? Идеально. А так-то... Ура, веселье! Столько всего можно с этим сделать. Звучит опасно. О, да, я оторвусь! Все в ваших руках, но помните, что заряд устройства ограничен и невосполняем. Используйте его с умом. Прощайте. Слишком ярко! Почему мы падаем? Самое достойное восхищение в жизни человека — подняться после Это падения. будет больно. Упасть бы на мягкое. Измерения показывают, что сила гравитации теперь на 100% идентична земной. Похоже, что Федор решил оставить карточный мир для нас с иными условиями, уходя из портала. Чистый лист и вправду. Я один ничего не понял. Чего тут непонятного-то? У нас в руках то, о чем можно только мечтать. Ох, зря создатель это сделал. Чью страшные последствия. А что если... Если не знаешь, что делать, делай шаг вперед. Ничего, не нужно нагнетать. Все это надо рационально. Ребята, разве не ясно? Теперь мы имеем власть создать идеальный мир. Мир, полный любви, без голода, смерти и войны. Солидарен. И войны. Да, Вару? Да, Вару? Да, Вару! Да, Вару! Ну, кто как. А я начну с этого. Король вернулся! Карточная одежда. Красивейшая и редчайшая одежда. Умение не впадать в гнев. Алибарда, родненькая. Корона и все. Да, изменения на целых 2%. Я снова зеленый. Тому и быть. Каждый из нас создает свое государство со своими законами и суверенитетом. Никто другой не имеет права нарушать целостность чужой страны и влезать в ее внутренние дела. Я за. Звучит надежно. Помним консенсус. Я за. Сюда руку класть? За. Ножницы, без бумажек. За. Ну, как-нибудь приостановить.